Там у нас, да, тоже. Я после одной поездки солнечной уже ничего не боюсь. Ты в следующий раз, когда будешь кататься, нас зови. Когда дождь пройдет, я вас позову. Нет. Да.
что-то будет, да? Да, лазерное шоу. Ну, я не представляю, там, наверное, под мостом вообще место. Нет, так лазерное шоу. Вон, смотри, Ну, на фонтан. небе, значит. Вон они из воды, это поющие фонтаны.